Добрый вечер, уважаемые телезрители. Сегодня в Нерюнгринской студии национальной вещательной компании «Саха» глава Республики Саха-Якутия Айсен Николаев. Формат нашего эфира будет построен следующим образом. В течение получаса мы обсудим вопросы, которые интересуют жителей Нерюнгринского района. Их можно присылать к нам на номер 8 914 285 56 56. Затем трансляция продолжится в социальных сетях главы республики. Туда тоже можно будет отправлять интересующие вас вопросы. Айсен Сергеевич, я вас приветствую. Здравствуйте. Добрый вечер. Иван, я хочу сразу просто отметить, что трансляция в сетях, она уже сейчас началась, она идет параллельно с телевизионной трансляцией. Только через полчаса мы уже будем полностью уже в социальных сетях только лишь, а до этого вот такой у нас большой эфир. Комбинированный формат. Да. Ну что ж, первый вопрос об указе о социально-экономическом развитии Нерюнгринского района. Расскажите, как он исполняется. На мой взгляд, указ очень важный, очень нужный, и я считаю, что правильно сделал, когда выпустил такой указ. У нас сейчас по нескольким территориям выпущены такие указы. Это город Якутск, это Нерюнгринский, Мирнинский и Алданский район. Это сделано для того, чтобы наиболее перспективные районы с точки зрения экономического потенциала, с точки зрения социального развития получили дополнительный импульс в развитии человеческого капитала, в развитии социальной инфраструктуры, в поддержке тех отраслей промышленности, благодаря которым они могут дальше развиваться и развивать не только территории эти, но и развивать в целом всю нашу республику и даже, не побоюсь этого слова, всю нашу Россию. И сегодня все эти указы находятся на моем личном контроле. Недавно мы проверяли исполнение указа по городу Якутску, буквально неделю назад. Сейчас вот я в городе Нерюнгри проверяю, как он исполняется именно по Нерюнгринскому району. Работа началась. Видно, что и правительство, и муниципальные власти, и промышленные компании, бизнес уже этим документом руководствуются. Вижу, что ситуация по ряду направлений она уже становится лучше. И самое главное, указ уже практически реализуется. Взять тот же замечательный каток, физкультурно-оздоровительный комплекс, который «Газпром» в прошлом году, как было все заранее обговорено, например, ввел здесь в поселке Чульма. Так, стоимость 780 миллионов рублей. Вижу, как идет работа по расселению аварийного жилья, как строится новое жилье, какие планы по реконструкции объектов социальной инфраструктуры. Конечно же, рад, что планы промышленного развития района, несмотря на все сложности, связанные и со специальной военной операцией, с этими безумными западными санкциями, они реализуются, ни один проект не сворачивается, наоборот, есть понимание, что мы на взлете, и Нерюнгринский район, благодаря и поддержке президента страны, благодаря решениям правительства Российской Федерации и Республики Саха-Якутия, благодаря моему указу о развитии Нерюнгринского района, обретает вторую жизнь и реально идет на взлет. В 2019 году стартовала перезагрузка здравоохранения в Нерюнгринском районе. На текущий момент она успешно продолжается. Так, например, в декабре прошлого года была сдана врачебная амбулатория в поселке Йенгра, завершен капремонт в поликлинике в Серебряном Бару. На каких объектах здравоохранения в этом году будет сделан акцент, пройдет капитальный ремонт и какие сроки установлены? Я всегда говорил и говорю, что для Нерюнгринского района на сегодняшний день одной из самых главных проблем, волнующих простых людей, является проблема здравоохранения. Вот в 2018 году, как я в первый раз здесь еще в ранге временно исполняющей обязанности главы приехал, так и до сих пор, приезжая, разговаривая с людьми, я еще раз убеждаюсь, что эта проблема, она для людей очень важна. Конечно, за эти годы сделано немало. Полностью отреконструирована детская поликлиника, закуплено дорогостоящее, так называемое, тяжелое медицинское оборудование, уникальное, например, ангиограф здесь у нас в больнице появился. Появилось много нового, интересного, уникального оборудования. И многие проблемы, которые были насущны еще 3-4 года назад, их сегодня уже нет. Но вместе с тем говорить о том, что у нас в здравоохранении все хорошо, никак нельзя. Более того, я и сегодня на совещании, посвященном вопросам развития системы здравоохранения района, сказал, что я не удовлетворен работой правительства в части скорости решения вопросов, стоящих перед медициной района.
И поэтому сейчас поставлена задача в кратчайшие сроки все-таки сделать качественный и количественный рывок. Сегодня выделены средства по линии федерального бюджета. Мы неоднократно с Юрием Петровичем Трутневым на эту тему беседовали и с министром по развитию Дальнего Востока и Арктики Чукунковым Алексеем Олеговичем о том, что вот давайте все-таки продолжим ту программу, по которой была отремонтирована у нас здесь детская поликлиника, и перенесем ее на другие объекты здравоохранения. И в прошлом году решение было принято. И с этого года 3 объекта крупных, в том числе, например, женская консультация, они уже будут реконструироваться в течение 2023-2024 года. На это планы выделено практически свыше миллиарда рублей. Но мы на этом не должны останавливаться. Я сейчас поставил задачу, чтобы в ближайшие годы, 23-24 годы, мы капитально отремонтировали еще 11 объектов здравоохранения. То есть практически все основные здания центральной районной больницы, начиная от корпусов А, Б, В, взрослой поликлиники, заканчивая пищеблоком, они должны быть отремонтированы капитально, должны быть заменены системы жизнеобеспечения, должна быть поставлена новая мебель, новая медицинская техника, то есть колоссальный такой, знаете, для нерюнгринского здравоохранения рывок должен быть сделан. Мы, в конце концов, должны, сказав А, сказать не только Б, да, но и весь алфавит быстро достаточно прочитать для того, чтобы в конце 2024 года мы здесь получили здравоохранение, отвечающее современным требованиям. На эти, конечно, планы требуются дополнительные средства. Мы считаем, что не менее 2,5 миллиардов рублей. И мы очень надеемся, что при поддержке федерального правительства эта задача будет решена. Сегодня поставлена задача, и она начала реализовываться уже по составлению проектно-сметной документации в ускоренном таком темпе для того, чтобы мы уже могли работать и начать уже в 2023 году. К нам уже поступили первые вопросы от зрителей, и вот как раз вопрос касается предыдущего. Айсен Сергеевич, у нас в Нерюнгри проблемы с врачами узких специальностей. Нет гастроэнтерологов, например, ну и много кого нет. Как можно решить эту проблему? Проблема врачей узких специальностей, она сегодня, к сожалению, не только Нерюнгри касается, но и многих других и сельских территорий, и наших крупных городов. Проблему надо, во-первых, конечно, если стратегически обсуждать, надо увеличивать количество мест в высших учебных заведениях и их готовить. И эта программа у нас сейчас реализуется. Мы достаточно комплексно к этому подходим. Вот, например, в прошлом году мы ввели крупнейший на Дальнем Востоке кардиологический центр. Но обеспечение кадрами них мы начали уже с 2019 года, мы их переобучивали, мы повышали квалификацию, заключили достаточно большое количество договоров в различных медицинских вузах. И когда кардиодиспансер у нас заработал, кадровое обеспечение него было сделано не в ущерб другим медицинским учреждениям. Сейчас мы планируем до конца этого года открыть тоже мощный современный онкологический центр. У него дополнительно нужно почти 500 штатных единиц. И врачей, и среднее медицинское персонал, младшее медицинское персонал, инженеров различных. И, конечно же, работу мы над этим тоже начали готовить заранее. И вот опять же подготовка в медицинских вузах, переобучение, повышение квалификации. И таким образом мы эту проблему решим. То же самое вот я сейчас ставлю, когда мы достаточно серьезные вложения делаем в первичное звено, а только в этом году несколько районных больниц у нас будут новых зданий построены и введены, то есть они уже строятся. Вот Вилюйская, например, уже завершена. Так, надеюсь, до конца февраля мы ее откроем. В этом году будут, например, в Момском районе открываться, в Тампонском районе новая поликлиника. И, конечно же, они тоже должны обеспечиваться уже новыми кадрами. И подготовка их должна постоянно быть в поле нашего зрения. И на период, кстати говоря, вот реконструкции объектов здравоохранения в Нерюнгри, конечно, тоже возникнет проблема. И я сегодня на этом особо заострил внимание и руководителей медицины республики и района, строительный блок правительства, на том, чтобы не было серьезного такого, знаете, ущерба для оказания медицинских услуг. Потому что понятно, что когда одновременно
не один, не два, а несколько объектов здравоохранения начнут ремонтироваться, конечно, будет перемещение между блоками, между корпусами, переезды. И не дай бог, чтобы там какое-то отделение, например, полностью прекратило свою работу, сказало, мы не работаем, мы закрыты, потому что у нас идет ремонт. Должно быть перемещение сделано определенное, должна быть логистика выработана. И я попросил и прокуратуру района, прокурора района, чтобы он эти вопросы именно обеспечения прав граждан на получение медицинских услуг соответствующе держал под контролем. Попросил также и правительство оказать помощь Министерству здравоохранения, чтобы все-таки была увеличена квота, например, в республиканские учреждения, чтобы в Национальном центре медицины в период ремонта все-таки большее количество людей из Нерюнгри мы могли лечить для того, чтобы максимально разгрузить в период реконструкции здравоохранения района. Но когда будет все это закончено, когда это все будет введено, конечно же, мы штатными единицами здесь должны это все укомплектовать. Очень надеюсь в этом вопросе и на поддержку муниципального образования и самого города, и всего Нерюнгринского района. Еще один вопрос от жительницы Нерюнгри. Как будет развиваться наша птицефабрика? Это непростой вопрос. Мы с вами знаем, что, к сожалению, вот из-за тех проблем, которые имели здесь место быть в деятельности птицефабрики, лет 7, даже больше назад, уже несколько лет птицефабрика находится под внешним управлением. При этом мы видим, что благодаря принятым правительством республики решениям, благодаря субсидиям, которые были выделены через ФПК Туймада, сегодня работа птицефабрики достаточно уже уверенная. Мы видим, что продукция сбывается, идет неплохой уже финансовый поток в компанию, так, и пора уже выходить из этого конкурсного производства. К сожалению, как мне недавно докладывал председатель правительства и руководство аграрного блока, есть вопросы, связанные с деятельностью самого конкурсного управляющего. Место хорошее, так, платят там хорошо, но и, может быть, есть какое-то желание все-таки этот процесс немножко продлить, не выходить из него, так, а каким-то образом получать зарплату. Не знаю, так, но у правительства есть опасения в этом вопросе, поэтому очень надеюсь, что вот эти все вопросы, связанные с различными вот этими процессами юридическими, будут в скором времени завершены, и птицефабрика уже нормально начнет работать как уже чистое от всяких каких-либо долгов предприятие и обеспечивать свою главную задачу, чтобы и на столах и нерюнгринцев, и якутян было и хорошее мясо бройлеров нерюнгринских, так и хорошая продукция, яйца и так далее, тоже по нормальной доступной цене. Вот, уверен, что у нас это получится. Еще один вопрос от наших зрителей, на этот раз из Иенгры. Добрый вечер. Каковы перспективы газификации Нерюнгринского района? В первую очередь интересует, конечно, село Иенгра. По газификации Нерюнгринского района в рамках нашего соглашения по силе Сибири с «Газпромом» у нас по району попадает Иенгра и Чульман. Так, работы должны начаться. Внутрипоселковые уже, думаю, в этом году по плану у нас пойдут. Никаких от «Газпрома» там предложений о передвижке на более дальние сроки нету. Но и в течение ближайших 2-3 лет работы все должны быть завершены и по Иенгре, и по Чульману. И, конечно же, приход газа в населенные пункты — это, конечно же, изменение качества жизни людей. Так, и очень рад, что и Нерюнгринская земля уже реально ощутит на себе именно пользу от того газа, который идет по силе Сибири. Еще один вопрос от наших зрителей из Чульмана, но интересует он, я больше чем уверен, всех жителей района. Расскажите, как идет реконструкция аэропорта Нерюнгри? Сегодня я как раз по прилету принял генерального подрядчика, который занимается строительством аэропортового комплекса. Я занимался ремонтом взлетно-посадочной полосы Василия Федоровича Суховерхова, который доложил мне о ходе работ. Я на постоянной основе слежу за этим проектом, контролирую его, хотя это федеральная стройка, ведет его федеральные структуры, но вместе с тем, так как это наша территория, территория республики, конечно же, я обязан эти все вопросы тоже вникать, по мере возможности помогать решать эти проблемы.
Проблема у нас сегодня какая возникла? У генподрядчика, во-первых, истек контракт прошлым годом, 31 декабря. Во-вторых, те сметы, которые были, проектно-сметная документация, которая была разработана в году 2017, она, к сожалению, сегодня не отвечает требованиям времени. Вот. Многие материалы, которые там были заложены, они были заложены не в том количестве, которое требует такой крупный аэровокзальный комплекс. Не были учтены многие обязательные при строительстве таких объектов моменты. В прошлом году по решению федеральных органов была проведена уже работа по изменению проектно-сметной документации, проведена госэкспертиза федеральная. В результате этого получается, что сегодня нехватка средств по объекту порядка миллиарда рублей. Мы на эту тему проводили совещание в прошлом году и на уровне Юрия Петровича Трутнева, я к нему обращался, мы встречались и в Министерстве транспорта Российской Федерации, в Росавиации. В результате долгих таких непростых обсуждений цифры, представленные в проектной сметной документации, в заключении госэкспертизы, приняты сегодня. Сейчас идет процесс внесения вот этих изменений уже в изменение федерального бюджета, в отражение их в росписи, ну и соответствующего уже выделение соответствующих лимитов для этой стройки. Процесс идет, но идет он медленно. Так? И вот мы сегодня как раз с генподрядчиком обсудили, по каким моментам республика может ему помочь именно в работе с федеральными министерствами. Несмотря на то, что, еще раз говорю, процесс идет, никто не отказывает. Сегодня есть понимание, что объект обязательно должен быть достроен и введен. Готовность его очень высокая, свыше 90%, можно уже смело об этом говорить. И надо вот последние усилия приложить, выделить соответствующие средства, причем они не придуманы, они реально сегодня подтверждаются госэкспертизы, для того, чтобы подрядчик мог работу провести, и до осени очень важный, очень нужный жителям объект у нас появился. Еще раз отмечу, что благодаря очень такой правильной, хорошо спланированной работе подрядчика у нас взлетно-посадочная полоса была введена в очень короткие сроки, сделана качественно, и благодаря этому на сегодня авиационное сообщение Нерюнгри, оно работает без всяких перебоев. Но, конечно, для того, чтобы мы здесь могли уже получить полностью качественное обслуживание тех авиапассажиров, которых с каждым годом здесь будет больше и больше, нам, конечно, аэровокзальный комплекс нужен весь, полностью построенный и введенный. Еще один вопрос от жителя столицы Южной Якутии, из города Нерюнгри. В этом году выпало очень много снега, и дороги вовремя не чистились. Можно ли как-то этот вопрос решить? Вы знаете, я сегодня поездил по городу, не могу сказать, что город не чистится, так, видно, что снега много, это я с этим согласен, так, но вместе с тем видно, что снег и вывозится, и работа идет. Но, конечно же, здесь надо и городским властям, если есть какие-то жалобы со стороны жителей, реагировать более оперативнее, так, ну и в целом жителям тоже здесь с городскими властями отрабатывать. Ну, я с главой района переговорю после эфира, так, какие здесь проблемы возникали. Но вот сегодня еще раз говорю, вот мое субъективное мнение, что работа, ну, в целом так и идет. Другой вопрос, что мне уже и люди успели пожаловаться, так, жители, и сам вижу, так, собак многовато на улицах, так, это такой проблемный вопрос для многих сегодня городов, поселков, но обязательно местным властям, там, не кивая там, на федеральные власти, на республиканские власти, куда-либо еще, да, на нерадивых хозяев, надо этот вопрос решать. Решать по закону. Вот, закон позволяет. Конечно, может быть, какие-то дополнительные средства надо выделять, но здесь надо все четко доказывать, и работу все-таки по отлову безнадзорных животных надо достаточно системно, планомерно проводить. Еще раз говорю, я сам самым крупным муниципальным образованием республики много лет руководил. Я вот на такие вещи реагирую очень четко. Мусор, собаки, нечищенные улицы. Вот поэтому вот по собакам у меня замечания есть. Вопросы от зрителей продолжают поступать, к ним мы вернемся чуть-чуть позже, но пока, Александр Сергеевич, вот такой вопрос. Как, на ваш взгляд, в условиях экономических санкций отработали прошлый год крупные промышленные предприятия республики, в частности, Нерюнгринского района? Какие есть достижения в этой сфере, их какие бы можно было отметить? В целом республика прошлый год отработала очень достойно.
Я многократно уже об этом говорил, и сейчас могу повторить. Вот в период, когда мы находимся в состоянии практически такой необъявленной войны с Западом, когда Запад вводит безумные санкции против нашей страны, накачивает оружием вот, фашистский режим на Украине, практически объявляет своей целью уничтожение России как такого суверенного, свободного государства, у каждой территории, кроме вот главной задачи победить на той территории, где идет специальная военная операция, есть свои задачи. Для Якутии, как такого мощного региона, от которого зависит во многом добыча полезных ископаемых по многим видам, задача эта формулируется очень просто. Мы должны обеспечить экономический тыл российского государства, чтобы, как и в годы Великой Отечественной войны, когда из Якутии шло золото, пушнина, слюда, которые служили тоже вот залогом экономической мощи нашего государства, мы сейчас должны, вот, обеспечивая поставки очень важных и для промышленности российской продукции, и для экспорта продукции, мы должны обеспечивать мощь государства, экономическую. И в прошлом году мы с честью эту задачу выполнили. Промышленный рост по Якутии один из самых больших в стране, более 10%. Мы вновь установили исторические рекорды по добыче золота, угля, нефти, газа, то есть самых таких востребованных на рынке продукции. И, конечно, если смотреть на Нерюнгринский район, то вот рывок в добыче угля за последние годы, он у нас не только в прошлом году, он и в 2021, и в 2020, и в 2019 годах, он обеспечен за счет как раз освоения угольных богатств Южной Якутии и Нерюнгринского района. Поэтому я хотел бы выразить благодарность и компаниям, и всем тем, кто трудится на предприятиях угольной отрасли за, на самом деле, очень хорошие, очень серьезные достижения. По прошлому году мы сейчас еще окончательно там не вышли цифры, но порядка 39 миллионов тонн угля за прошлый год добыто. Это исторический максимум. Еще совсем недавно, мы все помним, у нас 10 миллионов, ну, плюс-минус добывалось по всей республике. Сейчас уже 39. Более того, мы ответственно можем сегодня говорить на любом уровне о том, что Якутия готова еще дальше наращивать добычу угля, в том случае, если будет обеспечена транспортная возможность вывоза этой продукции. Мы все знаем, что, к сожалению, хотя об этом, опять же, и руководство республики, и наши угольные компании неоднократно говорили, мощности вот, и БАМа, и Транссиба, они уже сегодня не соответствуют тем потребностям, которые у страны появились. И раньше-то у нас всегда были проблемы с вывозом продукции последние годы, потому что Кузбасс начал активно возить на восток, и у нас всегда были споры, кто что, сколько должен возить. А сейчас в условиях вот этих западных санкций, когда западные порты закрыты вообще для российской любой продукции, конечно, сюда уже идет поток уже и другой продукции, начиная от нефтепродуктов, заканчивая металлопрокатом. И Транссиб, БАМ работают практически на пределе своих возможностей. Поэтому вот некоторые наши компании, такие как Эльга-Уголь, идут вообще на проекты, которые никто в России еще не реализовал, когда угольная компания самостоятельно строит железную дорогу протяженностью почти 600 километров. И я очень рад, что этот проект, на самом деле, крупнейшей мировой угольной отрасли, строительства и угольного разреза, и одновременно сейчас 7 обогатительных фабрик строятся, а вот одна уже построена, 6 в стройке находится. И строительство железной дороги до Охотского моря, строительство там глубоководного порта на 30 миллионов тонн в год вывоза продукции. Это все идет у нас вот именно в эти дни, в эти месяцы без остановки. И, конечно, на выходе мы планируем где-то конец 25-го, начало 26-го года мы получим здесь, в Южной Якутии, крупнейшую мировую компанию в угольной промышленности. Ну и кроме Эльга-Угля и Колмар достаточно стабильно сейчас работает, и уверен, он и свои производственные планы, и социальные планы будет полностью выполнять. Ну и, конечно же, Якутуголь, первенец нашей крупной угольной промышленности, он, несмотря на все проблемы, вот сегодня как раз тоже мы видим, что достаточно уверенно себя чувствует. И недавно они у меня докладывали о планах 23-го, последующих лет, хорошие планы.
И, кстати говоря, вот благодаря Мечелу в этом году Якутия впервые в истории своей, да, начинает добывать железную руду на Синоглинском месторождении. Поэтому я считаю, что промышленность Южной Якутии сегодня в активной фазе роста. И в ближайшие десятилетия, вот еще раз говорю, здесь на территории района возникнут проекты реально крупнейшие по своим направлениям уже в мировом масштабе. Ну, действительно, как вы отметили, этот год, прошлый год ознаменованы работой в новых условиях, когда страна проводит и специальную военную операцию. В Российской Федерации появляются новые субъекты. Много наших ребят выполняют свой воинский долг, но здесь остаются и семьи их, и дети. Какие слова поддержки вы бы хотели сказать жителям Нерюнгринского района? Я искренне благодарен всем нашим бойцам, которые сегодня защищают нас с вами вот на полях специальной военной операции. Это мужественные люди, это настоящие патриоты, настоящие граждане нашей страны, которые, когда Родина их позвала, они не струсили, не сбежали, не спрятались, а без всяких колебаний пошли и сегодня выполняют свой воинский долг перед Родиной. Знаете, огромное им человеческое спасибо. И, конечно же, огромное спасибо их семьям, которые их поддерживают, которые их любят, которые их ждут с победой, ждут здоровыми, чтобы побыстрее мы врага победили, и они вернулись домой. Вот сегодня я был в семье Величко, замечательная семья, поговорили и о жизни здесь, и о том, что муж их передает оттуда. Конечно же, вот и я, когда бываю в любой своей командировке, всегда обязательно встречаюсь с семьями мобилизованных. Это важно и мне, важно и людям, вот, и важно в первую очередь нашим бойцам. Мы, еще раз говорю, мы как регион сегодня одни из лучших в части обеспечения гуманитарной помощью, поддержки наших военнослужащих, сопровождения раненых. Вот мы и дальше будем эту работу выполнять на все 100% для того, чтобы наши бойцы там чувствовали себя уверенно. Вот. Поэтому здесь у нас и единый координационный центр в Москве впоследствии работает во главе с Андреем Сандомировичем Федотовым, первым зампредом правительства, поспредом нашим. И в Якутске вот оперативная группа во главе с Садовниковым Дмитрием Ильичем по обеспечению материально-техническому работает. Работает социальное, скажем так, сопровождение во главе с Ольгой Валерьевной Балабкиной. Это и Министерство социального развития, это и Минздрав. Много вопросов, связанных с реабилитацией наших военнослужащих, членов их семей. Я на постоянной основе встречаюсь с членами комитета семей воинов Отечества, который образован по инициативе нашего президента. Вот буквально на днях тоже у меня встреча была. Знаете, вопросов много, самых разных. Понятно, что мы никогда не готовились к таким, знаете, серьезным военным действиям такого масштаба, так, для страны. И поэтому по многим направлениям нет и нормативных документов, нет и специалистов. Кто раньше мог подумать, что для Якутии нужны будут военные психологи в большом количестве, то есть те люди, которые умеют работать как раз с военнослужащими после ранений, после вот, участия в тяжелых боевых действиях. Вот. Но сегодня это уже потребность, так, людей, и, конечно, мы должны работать и обеспечивать людей всем необходимым. Поэтому еще раз огромная благодарность и нашим военнослужащим, членам их семей. Мы их поддерживаем и всем миром будем дальше поддерживать. Ну что ж, Айсен Сергеевич, спасибо за подробные ответы на эти вопросы. Напомню, что на этом мы заканчиваем нашу телевизионную трансляцию, работу в телевизионном эфире, но продолжается трансляция главы Республики Саха-Якутия Айсена Николаева в социальных сетях. До встречи в эфире. Спасибо.